А первый президент Казахстана решил оставить свой пост председателя правящей партии в Казахстане Нур-Отан. Его место должен занять нынешний глава государства Токаев. По словам пресс-секретаря Назарбаева Айдоса Укибая, он принял данное решение в ходе заседания политического совета. Должно быть понятно, что Нурсултан Назарбаев остается лидером нашей нации независимо от своих позиций и атрибутов – Елбасы. Думаю, всем известно, что человек, положивший начало созданию современного Казахстана, вложивший душу в страну и посвятивший ей всю свою жизнь, всегда будет жить в интересах народа, корня будущего нации и всей страны. Это кредо Елбасы остается неизменным. А сегодняшнее решение всего лишь логическое продолжение транзита власти. Как отметил Нурсултан Назарбаев, партия Нур-Отан должна в первую очередь поддерживать президента Казахстана именно сейчас, в условиях глобального кризиса, сказал Укибай в официальном комментарии. А первый вице-президент Нур-Отан Бауржан Байбек также прокомментировал передачу поста Токаеву. Передача полномочий главы правящей партии президенту – единственное решение, полностью соответствующее логике транзита власти. А как известно, Токаев был одним из основателей Нур-Отан. Долгое время он был членом президиума Политсовета, руководящего органа партии, который принимает важные решения, сказал Байбек. А первый вице-президент партии напомнил, что Токаев был выдвинут кандидатом на главу партии еще в 2019 году. На прошедших парламентских выборах партия одержала убедительную победу благодаря предвыборному манифесту, лично представленному главой государства. Реализация этих обещаний – главная задача правящей партии сегодня, подчеркнул Байбек. А теперь, как отметил Елбасы, ожидается, что Нур-Отан консолидирует кампанию вокруг государственной позиции президента страны. Это четкий сигнал для всех как внутри страны, так и за ее пределами, в пользу монолита власти и общей приверженности политике преемственности. Этот отрывок полностью опровергает все намеки и различные теории заговора о двойной власти. Считаю очень символичным, что лидер нации принял такое важное решение для правящей партии страны в год 30-летия нашей независимости, заключил первый вице-президент Нур-Отан. А к слову, пост председателя правящей партии не первый пост, переданный Назарбаевым Токаеву. А в этом году Елбасы сложил полномочия главы Ассамблеи народа Казахстана, консультативного органа при главе государства по выработке положений национальной политики. Он мог бы оставаться на данном посту, закон разрешает, но Назарбаев отказался, чтобы передать всю власть в руки Токаева.